Как здесь переползать? Что, табличками закинем? Че, всем добрый день, ребяточки. Сегодня мы едем в Кривоборье с пацанами. Решили почувствовать весну, то есть там солнышко, вот так все дела. Поехали, братцы. Короче, ребят, куда-то приехали. Мне прям вообще все нравится пока. И мы нашли кое-что прикольное, и это автобус. Поездки даем, владелю. 17 рублей. 17. Садись на последний ряд. Не хотят слазить, но я говорю, да, домой поеду один пока, пацаны, оставайтесь здесь. Да, завтра, да, вернёмся. Давай, парни, слазь, бой. I think that I've been dead since the start. I haven't felt too much inside my heart. Илюх промочил ножки. Полностью вообще. Пиздец, Диман, ну что мне делать? Я чисто слышу звук такой буль-буль-буль. Илюха бежит по снегу. Короче, пацаны боятся через лужу даже перелезть. Земля вся мягкая, это вот. Илюха утопает. Тебя начинает затягиваться, нет. Никогда забудешь песков. Давай, давай. Пизду, я даже толкнуться не могу, ты посмотри меня, засосало. Да ты наступи вперед, шаг сделай, там уже не так. Вот, видишь? Прошел. Какой у меня кроссовок уже, все, в пизду просто. Ну это я еще там начал. Дима, пошел! Смотри на этого почему у него все чуть. Иди, в пизду падай, блядь. Дима, ты заебал. Ну что это за хуйня, блядь? Ты посмотри на мой кроссовок. Его как будто корова лизнула, блядь. Жопой своей. Ну смотри, эта хуйня белая должна быть вроде. Хуй, давайте вот это испытаем, да? Теперь испачкались, давай помоем с нам. Давай, я сниму. Как тебе спускаться? Давай, Илюх, пошел. А там еще эта грязь зыбучая, блин. Ну давай. Давай, Диман, ты первый, давай. Нет, ну я снять должен. Ну ты первый спустись. Давай. Не снимай, как ты спускаешься. Я еще в одно Кривоборье бы, блядь, поехал. Не в Кривоборье, не в Воронеж больше, ебаный рот. Как здесь переползать? Готовы на все. Нормально. Да, еще и штаны испачкать. Давай. Попробуй тебя поймать. Нормально. Ну и все, четенько. Сука, Диман, блядь. Чувствую себя Илюхой Ковалем, блядь, который идет, хуй знает, на что наступаю, блядь. Он-то нихуя не видит. Да, я все вижу, на них хуй иду, не знаю, куда наступаю, блядь. Спасибо Диману за Кривоборье, блядь. Виды, пейзажи, пиздец, хуй в рот летит на любом шагу. Тихо, братен. Братен, блядь. Хуй мне, братен. Ебал, я в походы, блядь. Давай, нахуй. Прыжки, бля! Короче, мы, в принципе, почти закончили свое путешествие. Пацаны довольны, я так понимаю. Им понравилось. Диман, ты сделал мой день. Им вообще понравилось то, что произошло. Дожома, блядь, дожить бы нахуй. Скажи, Илюх, тебе понравилось вообще? Охуенно. Езжайте с Димкой всегда в Кривоборье. Куда угодно, потому что он, блядь, сделает ваш вечер, жизнь, все угодно. После этого, блядь, желание убить его, оно стремительно растет.
На кайф, в принципе, вообще все круто. Желание попросить его купить новые кроссовки, штаны, куртку, носки, блядь. Ну, вы поняли.